на исцеление Архангелу Михаила зачитывается при любой помощи, при любой потребности. Молитвы Архангела Михаила обладают очень огромной силой, особенно в дни Архангела Михаила, который сей день и час является 19 сентября. Слава Отцу! Слава Сыну! Слава Святому Духу! Аминь! Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, прости меня грешного. О великий архистратиже Божий, Михаил, победителю демонов, победи и сокруши всех моих демонов, видимых и невидимых. Умли Господа Вседержителя, да спасет и сохранит меня. Господь от всех скорби и болезней, от смертоносной язвы и от напрасной смерти. О великий Архангел Михаил, ныне и призно, и во веки веков, Аминь.